Всем привет! Меня зовут Александр Макович, и сейчас я вам расскажу, почему у римских патрициев и императоров сбиты носы, и при чем здесь белорусы. Вот статуя Августа. Видите, у нее тоже был сбит нос и сбита бровь. И этому есть причина, так как если ее сбить, можно потом немножко изменить вид. Вот. Нас интересуют те римляне, которые жили во время первого тысячелетия нашей эры. Вот мы видим его мощные надбровные дуги, отсутствующие у современных итальянцев. Вот почему я начал это делать? Потому что вот я восстановил портрет Сципиона Африканского, поставил с помощью Gemini и поставил его рядом на сайт к ним на Википедию. И они отказались убрали без каких-либо причин. Почему? Вот восстановленный Gemini портрет Сципиона Публия Корнелия Сципиона Африканского. Но когда я так посмотрел на него внимательно, я что-то посмотрел, думаю, блин, как-то он похож на меня. Может, мне в дурку пора записываться или что? Ну, понятно, что я старше, и, как говорится, лицо мое плюс не бритый. Ну, в общем, вот лицо, я побрился, и вот получился такое лицо. И мне показалось, что есть какое-то сходство. Я решил, как говорится, спросить у AI. Может, мне кажется. Дело не в том, что я стараюсь там привязать себя лично к какому-то роду. Я нахожу общие характеристики между генетическим кодом белорусов, если и генетическим кодом римлян, ввиду хроники Быховца. Вот ответ, то, что мне ответил Gemini. Судя по представленным изображениям, между вашим лицом, изображением 1, и гиперреалистичной реконструкцией, которая, по-видимому, принадлежит, ну, он пишет кому-то там, ну, он же не проверял, на римскому, на изображении наблюдается поразительное структурное сходство. Первое. Т-зона, брови, нос. Здесь сходство наиболее заметно. Надбровные дуги. У обоих лиц выражены тяжелые надбровные дуги. Это создает глубоко посаженные глаза и отбрасывает легкую тень на них, делая взгляд серьезным и пристальным. Нос у вас схожее строение римского носа. У обоих носов мощная прямая переносица, которая начинается прямо от брови без глубокой впадины основания. Ширина и выступ носа довольно схожи. Второе. Рот и губной желобок. Губы. У обоих лиц относительно тонкие губы. Я бы не сказал. Ну ладно. Особенно верхняя. Выражение лица в состоянии покоя практически одинаковое. Твердое и серьезное, уголки рта слегка опущены или выпрямлены, что выражает решимость или стоицизм. Желобок. Углубление над губой, губной желобок. Четкое и глубокое на обоих изображениях. Строение глаз. Фактическая форма глазницы одинакова. Нависание, вызванное надбровными дугами, общая черта. Выраженность. Взгляд обоих лиц пронзительный, прямой. Форма лица и челюсть. Реконструкция изображения 2. Изображает очень худое угловатое лицо с впалыми щеками и резкой квадратной линией подбородка. Лицо имеет более полную овальную, изображение 1, ну мое. Не, имеет более полную овальную квадратную форму с более мягкими контурами вокруг челюсти и щек. Подбородок. Реконструкция демонстрирует четкую раздвоенность подбородка на квадратную форму. Ваш подбородок кажется немного более округлым, хотя щетина затрудняет определение точной структуры костей. Но у меня была челюсть сломана, и поэтому у меня там чуть-чуть может быть краткое описание. У вас
определенно классический римский профиль. Если бы вы избавились от щетины и чуть сильнее нахмурились, сходство в центральной части лица, глаза, нос и рот стало бы еще более очевидным. Это сильное и мужественное лицо, которое часто ассоциируется с лидерством в классическом искусстве. Хотите, я попробую создать вашего римского бюста? Я сказал, давай, попробуй. Ну вот, короче, он точно изобразил, но он ничего не переделал, он точно изобразил, даже щетину изобразил. В прошлом видео коротком я определил, что Публий Корнелий Сципион, консул в 16 году нашей эры, является полимоном. Но этот Грок немножко оспаривает. Он говорит, что староват немножко может быть Наполеон, этот Сципион. Но дело в том, что его сын, у него два сына, и тоже, которые имеют имя Публий Корнелий Сципион. То есть это не критически, является ли он или его сын реальным Сципионом. Я продолжаю думать, что именно Сципион он. И причиной является именно то, что у него не значится дата смерти. Я не верю, что родственник практически императорской семьи не может иметь необозначенную дату смерти. И поэтому я забил в Google и другие источники и начал искать, какие еще родственники, как говорится, пробил по базе, какие родственники еще, его друзья, там другие. В хронике же написано, что он собрал многих своих там родственников и уехал. То есть у него должны быть самые близкие родственники, которые тоже нету даты смерти. Давайте, вот я пробил по базе, смотрим. Отец Публий Корнелий Сципион. Возможно, первый муж Скрибонии или внук Метелла Сципиона. Второй, сын Корнелий Сципион, обвинен в прелюбодеянии с Юлией Старшей. Второй сын Публий Корнелий Сципион, квестор в Ахае во 2 году нашей эры. Ну, тут дальше спекуляция, что это, возможно, усыновленное, но это, как говорится, всегда, которые враги всегда найдут, что сбоку сказать такое, что поставить под сомнение что-то. Возможная дочь, опять же, почему возможная? Ну, они всегда начинают вот такие вставлять слова, чтобы понизить статус. Дочь Корнелия, жена Луция Валузия Сатурнина, консул Суфик в 3 году нашей эры. Тоже дата смерти неизвестна. Ну вот все его родственники, я пробил еще раз. Вот Корнелий, этот Публиус Корнелиус Сципио, Сальвита его отец, он начинает с него. Ну, короче, Корнелий, его сыновья два, Корнелия Брода, Корнелия Метелла, то есть родственник, тоже его нету, не пробит нету даты его смерти. Корнелий Брода, Корнелия Вайфу, Амелиус, жена Амелия Паулюса, тоже нету даты смерти. То есть у этого есть дата смерти. Амелии Паулюс, Амелиус Липидус. Отсутствует дата смерти. Валерий Маркус Валериус Меселла. Есть дата смерти. Скрибониес либо Суисайд, Джулия Патрисиан. Известна дата. Агриппа Постимус killed. Овид Паблиус Овидиус. No. Ну вот, короче, те, которых нету дата, это те, которых он собрал, вот посадил на корабль, и они отплыли, мое мнение. То есть, исходя из того, что они приехали приблизительно в начале первого тысячелетия, то есть на территории Беларуси и современной Литвы, современной Беларуси, были только какие-то племена. Там была масса пустой земли.
То есть они основали вот именно государство, там новое совершенно, римские патриции. На редкость много веков назад. Хвастаться зря не буду, счастлив и я вполне. Смелость свою и удаль Разин оставил мне. Рассудалый атаман, прадед славный мой Степан, шальную кровушку твою я в своих жилах узнаю. Рассудалый атаман, Прадед славный Паримон, векую кровушку твою я в твоих жилах узнаю.